happy birthday to you, коска. Happy birthday to you, коска. Ой, мам, все с коском давай. Вот такая. Эй, Гай, ну ты что? Назвал фиксики. Ничего не нажимай, я смотрю. Не твое. И тоже неплохо, да? А почему она вот так вот, мам? А я думала, она будет целая вот такая. То есть прям целая вообще. Не знаю, почему нет.